Тело, извлеченное из обломков самолета, на котором летел футболист Эмилиано Сала, доставлено в город Портленд на южном побережье Великобритании, где оно будет изучено на предмет установления личности. На разбившемся самолете, кроме 28-летнего бывшего нападающего клуба «Нант», находился пилот Дэвид Ибботсон. Но в обнаруженных в воскресенье обломках самолета было найдено только одно тело. Одномоторный самолет находился на почти 68-метровой глубине в 20 километрах к северу от англо-нормандского острова Гернси. Во время зимнего трансферного окна Эмилиано Сала перешел из французского Нанта в валлийский Кардифф. 21 января самолет, на котором футболист летел из Нанта в Кардифф, исчез с радаров.